у одного клюет рядом, а у другого не клюет. Он говорит, на что ты ловишь? Да говорит, на червя. Так и я на червя. Так я на самочек. А как ты узнаешь, самочка или нет? Я каждого червя сквозь зубы протаскиваю, если яйца остаются, я его выбрасываю. А если нет, то насаживаю. Дед,